Иди, потихоньку, мой. Вот, крыльцо у тебя красивое. Смотри, он голубым, аж отливом красиво тут получается. А чего ты опять глаза таращишь? Все хорошо, молоко не забирай. Он меня забыл. Тебя он не мог забыть. Я же ему просто дневное кормление с молочной брала, только детки всякие разные. Но теперь боюсь, что ему вообще молока не дадут. Как так? Вдруг это олень сожрет? Да? Да? Я никому лишнего ничего не дам. Все только твое. Но все равно, а вдруг? Зевс все хочет сюда пойти в бокс, но я пока его не рискую, не хочу этих стрессовать. Тому-то приколу будет, а эти я не знаю, как это будет. Скажут, за это нужно лишнюю порцию молока. Нет, дело в том, что я говорю, он не будет не обижать ничего, он будет просто интересоваться. Но они-то, я думаю, что могут сильно сказать. Ну да. Хотя была бы прекрасная дружба, да, если чуть-чуть.